Друзья, мы рады видеть вас. А перед началом просмотра не забудьте подписаться на наш канал. На 65-м году ушел из жизни бывший вокалист группы Суич Томми Дебарш. Об этом сообщает Темоста. В последние годы Дебарш страдал проблемами с почками и печенью. За несколько недель до смерти его состояние резко ухудшилось. Музыкант скончался в больнице. Он получил известность, играя в составе группы Суич вместе со своим братом Бобби. Фанк-коллектив, выступавший во второй половине 1970-х, прославился такими композициями, как «There I'll Never Be», «I Call Your Name» и «Love Over and Over Again». Название группы, «Переключение», отсылает к фишке музыкантов меняться инструментами во время выступлений. Томми Дебарш выступал в коллективе в качестве бэк-вокалиста и басиста. В 1980-х братья покинули группу. Бобби Дебарш скончался в 1995 году в возрасте 39 лет из-за осложнений, связанных со СПИДом. Не забудьте подписаться на наш канал, чтобы не пропускать свежие выпуски.